Начнем с крупномасштабного проекта. Название у него «История нашей победы». Суть проекта заключается в том, что будут собираться архивные материалы, фотографии, письма для того, чтобы оцифровать их, привести в порядок и создать единый ресурс, интернет-ресурс, да, он так и будет называться «Наша победа», для того, чтобы обеспечить доступ в интернете к этим материалам. По опыту проведения подобных акций мы смогли сделать это в городе Герой Одессе. Собрали более десятка тысяч различных материалов. Большинство из них, к сожалению, уже находились в плохом состоянии и приходилось благодаря новой технике улучшать их качество. И Имея этот опыт, мы хотим его перенести уже на более масштабный проект, который поддержало Министерство образования Украины. Называется он ⁇ История нашей победы ⁇ Он будет проходить в три этапа. Первый этап ⁇ это июнь. Август месяц – это сбор материалов по всей Украине и оцифровка его. А с августа по октябрь месяц – это создание экспозиции. И эта экспозиция проедет по городам героев Украины, и мы решили еще заехать в город Запорожье. С 5 августа она стартует с Одессы, города-героя, и после этого посетит Севастополь. Керчь, Запорожье. И к 28 октября мы решили в Дню освобождения Украины открыть эту экспозицию в Киеве. Э -э, в этой экспозиции будут представлены фотографии, архивные материалы, письма, воспоминания. Также будет э -э, реставрирована карта битвы за Украину, которая будет масштабирована и сделана на столе. Кроме этого мы планируем представить ряд макетов оружия советского, который также будет доступен и для школьников, потому что часто в музее... Когда мы приходим, мы не можем это потрогать. Здесь мы решили пойти чуть, чуть другим этапом и разрешить школьникам прикоснуться к истории. В принципе, это была задумка э, этого проекта. Каждая акция, которая будет проходить в «Городах героях будет открываться масштабным флешмобом, крупным мероприятием. Например, в Одессе мы планируем запустить в воздух 50-метровую звезду, которая будет создана из шариков. В Севастополе, в городе Кораблей, мы решили запустить в воду лодки маленькие, да, со свечками, которые будут символизировать память и в принципе символизируют город кораблей Севастополь. В Кирчи мы посетим катакомбы, да, и там мы на мемориале решили повесить колокольчики, которые символизируют память о людях, которые погибли в этих катакомбах, потому что всем известно э, в каких условиях находились люди, и мы решили из-за этого так посвятить э, им память, это повесить колокольчики, которые будут символизировать количество дней, которые они находились в заточении до освобождения. После после этого мы посетим Запорожье, планируется в начале октября. Мы решили к 14 октября открыть эту экспозицию в Запорожье. Это день казачества. И, я думаю, лучшим мероприятием, которое можно будет провести в Запорожье, и будет именно эта акция. И в конце это, конечно, Киев. Кроме этого, я хочу еще добавить, что мы будем приглашать школьников посетить эти акции. Будут специальные экскурсоводы, которые для школ будут проводить эти экскурсии на протяжении двух месяцев. По концу акции мы собираемся создать еще диск который будет распространен среди школ и библиотек, куда и войдут все эти архивные материалы, сканеры книг, потому что большинство книг о Великой Отечественной войне не сканированы, и мы решили еще создать такую отдельную электронную библиотеку. И самое главное, это то, чтобы под рукой у каждой школы был определенный диск, потому что часто к освобождению определенного города или обороне проводятся уроки, но материала часто не хватает. Из-за этого мы решили дополнить это и создать каждому учителю в помощь особенные материалы по каждому городу, не только городу герой, но и по всем городам с областным центром Украины. Из-за этого этот проект достаточно масштабный. Это первый проект, который мы презентуем. Второй, это проект, который пройдет 8 мая 2020. 2012 года. Он состоится возле мемориала Родины Матери. И пройдет он в 11 часов утра. Задумка в чем? В том, что молодежь развернет большую звезду героя, потому что в 1965 году город Киев получил звание города героя. Это раз. Второе, это молодежь отожмется по каждому разу за День без войны, это мы начитали 24 тысячи раз. Вот. И после этого школьники выпустят голубей, 67 голубей, белых, которые символизируют мир. И мы решили, что лучше всего это, конечно же, школьники, либо это будут выпускники с лентами, потому что все мы знаем, что 22 июня началась война, либо это первоклассники, которые маленькие, только заканчивают школу да, первый год. И будет очень красиво, когда дети э, принимают участие в подобных акциях. Мы, может быть, проведем для них еще и. Экскурсию по мемориалу Родины Матери.